Избирательная кампания этого года не вызвала особого ажиотажа. Желающих пойти на местные выборы в качестве кандидатов оказалось относительно немного, считают в избиркоме. Всего 229 представителей избирательных объединений и самовыдвиженцев. На первом месте по выдвижению «Единая Россия» 64 кандидата. Дальше самовыдвиженцы, как я уже сказал, 57. Политическая партия ЛДПР выдвинула 52 кандидата. Политическая партия «Справедливая Россия» 26. И политическая партия «Коммунистическая партия Российской Федерации» 24. То есть парламентские партии у нас принимают участие в выборах. И появился еще пятый претендент. Это представители партии «Родина». Они выдвинули 2 кандидатов. Остальные партии не проявили интереса к текущей избирательной кампании. Из 229 человек 20 выбили из предварительной гонки еще на этапе регистрации. Основные причины – несоблюдение требований по представленным документам в избирательной комиссии. У самовыдвиженцев ситуация вообще из ряда вон. Так, в Сыктывкаре из 8 претендентов лишь 1 смог предоставить идеальные подписные листы. Что касается 7 кандидатов, то те подписи, которые попали на рассмотрение территориальной избирательной комиссии города Сыктывкара, вызывают шок, так скажем. Да? Связано это с тем, что, скорее всего, они не собирают подписи, они их пишут сами. Ну вот реально, не знаю, пользуются какими базами там и так далее. Всех мы их приглашали, на территориальной избирательной комиссии города Сыктывкара. Всем показывали недочеты, недостатки, никаких претензий к территориальной избирательной комиссии города Сыктывкара и к остальным комиссиям с точки зрения подписи нет. Более того, если бы были претензии, все это могло бы кончиться плачевно для этих же кандидатов. Подделка подписей образует состав преступления. И для таких кандидатов предвыборная кампания вовсе может завершиться уголовным делом. Но это так, на будущее. Пока же выборы в столице станут едва ли не самыми спокойными с точки зрения конкурентной борьбы. Если на этапе выдвижения был конкурс 12 человек на 1 мандат, то после процедуры проверки документов и подписных листов всего по 5. Среди особенностей нынешней избирательной кампании председатель регионального избиркома отметил и относительно низкую активность отдельных политических партий. В 2021 году у нас пройдут выборы главы Республики Коми. И одно из оснований для регистрации кандидатов – это поддержка муниципальных депутатов. Вот если обратить внимание на активность политических партий, то, в принципе, кроме «Единой России» и политической партии ЛДПР, ни коммунисты, ни Коммунистическая партия Российской Федерации, ни «Справедливая Россия» не проявила особой активности. То есть даже на этом этапе они, в принципе, создают для себя проблемы. На 16 сыктывкарских участках установят автоматические комплексы обработки избирательных бюллетеней, что значительно упростит процедуру подсчета голосов. На остальных члены комиссии будут работать по старинке вручную. Основные, досрочные и дополнительные выборы в органы местного самоуправления пройдут 8 сентября в 11 муниципальных образованиях Коми. Это городские округа Инта, Сыктывкар и Ухта и муниципальные районы – Ижемский, Княжпогосский, Карткиросский, Троицко-Печорский, Ударский, Усть-Куломский, Усыльмский и Печора. Ольга Коняева, Олег Жуковский, телеканал Юрган.